Рядом со мной игрок команды «Кольчуга» Сергей Чихарев. Сергей, здравствуйте. Поздравляю вас с возобновлением сезона, с такой победой. А вот за счет чего сегодня удалось победить с таким крупным счетом? Ну, все просто. Мы давно уже входим в сезон. Мы тренируемся уже довольно-таки долго по протяжении времени. И мы готовимся к этой игре. Вообще, мы готовимся ко всем играм, и поэтому просто все было в штатном режиме. Плюс соперник помог. Они все-таки приехали в каком-то расслабленном составе, но это их проблема уже. А ваша команда претерпела какие-либо изменения вот в перерыве? Нет, мы, в принципе, как обсуждали тактику изначально, так мы ее держались всю игру. Единственное, в третьем периоде мы старались поддавить уже, но это просто потому, что соперник дал нам такую возможность. А так нет, как договорились, так и держали. И последний вопрос. «Кольчуга» станет чемпионом Москвы? Конечно. Спасибо большое, Сергей. Желаем вам удачи.